11.1-30 11, хвилин поступила інформація від місцевого населення, що в районі населеного, населеного пункту нові Петровці, 2 кілометри західніше, помічена група осіб озброєних на вантажному автомобілі. командиры подразделений от самого маленького уровня командиры. нам очень должна обратная связь от них по окончанию этого учения мы используем каждый момент для этой практической тренировки возможных последующих задач и при этом не нарушить меры безопасности по стрельбе и сможет выполнять свои обязанности значит сразу заступает следующая последовательность the last sailor

Ми бачили сьогодні на навчанні, як один із підрозділів бригади Національної гвардії спеціального призначення працює по знищенню диверсійної групи. Відмінність цього підрозділу Національної гвардії, цієї бригади національної гвардії, полягає в тому, що з самого початку вони почали і підбір кадрів, і навчання за стандартами НАТО. Їх навчають дуже фахові інструктори з країн-партнерів нашої держави. Зокрема, цю групу готували ізраїльські спецпризначенці. Ми підіймаємо планку і по цій високій планці, як сказав вже Турчинов, вистраюємо всю систему знизу до верху. від кадрового відбору, структури, матеріальне обезпечення. Матеріальне обезпечення для. Цих, гвардейских сил специально подбирается. Подбирается специальное э, обмундирование, которое мы подготовили вместе с э, командиром, тоже через экспертный выбор, э, специальное вооружение и э, специальное комплектование этих всех наших видов вооружений. Высокая заработная плата, то, что э, мы все сделали по структуре и по планам, утвержденным СНБО, э, в том числе по э, базовой структуре управления натовской и так дальше. Думаю, что это пока прообраз. Через несколько месяцев боевая бригада, а потом на основе этого опыта мы будем действовать дальше. Сегодня в этом испытании основная сложность для бойцов – показать максимальную слаженность подразделения. Бойцы прошли очень короткий курс подготовки, всего три недели. Это очень мало для полноценного формирования подразделения. То есть они прошли только базовую подготовку, стрелковку, тактику. И сегодня была задача показать, что они действительно научились работать как одно единое подразделение. слажено со связью, с техникой, с оружием и так далее. Гвардия! Уже! Гвардия! Уже! dia